Какие слова говорить? Я не знаю. Я не в княжеском доме родилась, а в торговом. Здравствуйте. Это прогноз погоды на АТВ. Меня зовут Анастасия Герасимова, и сегодня я в образе Соны спектакля «Ханума». В ближайшие несколько минут вы узнаете, что нас ждет за окном в пятницу, 4 апреля. Как сообщает Гидрометцентр, по северным районам солнечно, днем -2, ночью -11, порывы ветра до 6 метров в секунду. На юге малооблачно, днем +7, ночью -8, скорость ветра 8 метров в секунду. В западной части Бурятии малооблачно. Днем +4, ночью -8. Будьте осторожны, ожидаются порывы ветра до 14 метров в секунду. В Улан-Удэ малооблачно. Днем +7, ночью -6. Скорость ветра 7 метров в секунду. Это был прогноз погоды на АТВ. Всем пока! Если при выборе нового жилья для вас важно выгодное местоположение, то строительная компания «Байкал» поможет вам. Основное преимущество компании – удобное расположение комплексов. В пешей доступности есть все для комфортной жизни. Открыты продажи квартир в ЖК на улице Боевая, 47-й квартал. Скоро откроются продажи в 102-м микрорайоне. Поможем в оформлении всех видов льготных ипотек во всех банках. Отдел продаж находится по адресу улица Бабушкина, дом 1, корпус 1, вход с торца здания. Телефон 607 047. Строительная компания «Байкал». Квартира мечты, когда все рядом.